Сегодня денек свободный. Я вот так вот. Баклажанчики, говядина. С перчиком болгарским. Кто бы этот запах чувствовал, а? Прелесть. Обожаю такие деньки. Тишина, спокойствие. Детишки там что-то лазят. Кайф, кайф. Я понимаю людей, которые снимают посуточно мои домики. Прям я их очень хорошо понимаю. В тишине и покое после суетных дней просто восторг. И вкуснятина.